Понедельник день тяжелый. В ночь перед тем, как я поехал за Хаски Барсой в клинику, я плохо спал. В 2 часа ночи я проснулся и увидел зарево. Первое, что я подумал, ничего себе, какой яркий рассвет. Но уже через пару минут я понял, что это разгорается огонь. Мои окна выходят на холм, где только жилые дома. Получилось сразу дозвониться в 112 и в скорую помощь. Сел в машину и поехал на место. Дом, к сожалению, уже было не спасти, он полностью был охвачен огнем. Я увидел владельца дома, который вытаскивал уцелевшие вещи. Вместе мы начали закидывать машину, припаркованную рядом с домом. Ключи от нее, к сожалению, остались в Москве. Машину мы отстояли, она получила незначительные повреждения, а примерно через час уже приехали пожарные и начали тушить огонь. Уже когда пожар потушили, вместе с хозяином мы убрали уцелевшие вещи, и я поехал домой уже под самое утро. Я еще раз убедился,